Мої Вчора я записав відео про те, як Хенштейн, тимчасовий губернатор окупірованої Курської області, підтримав те, що виплати їм тимчасовим переселенцям в Росії в Курщині, 65 тисяч відмінили. І що ви думаєте? Учора біля адміністрації Суджанського району, адміністрація такая с облупленным фасадом, собралась толпа, серая биомасса, зачитают дословно, потому что таких слив, ну, подобрать даже важко. Возле администрации Суджанского района стихийный сход, оказывается, у них не митинг, а сходы, у них такие интересные сейчас фразы, что прям сложно их подобрать. Людей взбудоражило заявление Монторова об обмене выплат 65 тысяч с января месяца. Заявление который поддержал. и заявлений губернатора, которые поддержали. Вот какие по подлец, да? Поддержал под Хенштейн все-таки. Народу собралось достаточно. Вот слово достаточно, это так и понятие растяжимое. Это богато, мало, достаточно. Ну ладно. И все-таки окраска, ключевая окраска, наказание за несанкционированный сбор, там был сход, тут сбор, сбор, ну, там сход, я сход, а тут сбор, ну, не знаю, я кто. Окраска наказать за несанкционированный сбор действует. А кто же вышел до этих во, на, на, сбор сход? Вышел глава района Спиридонов, вот Такие предыдущие, он их ну, реально как-то из баек какие-то. Э, И зам Пенькова. Знаете, что Пенькова утолила? Сказала, какие вы выплаты? Надо, чтобы ваши мужики охраняли свои дома. Охраняли, ну, не знаю, с берданками, с рогатками, с палками. А каким образом мы должны Мужчины. были защищаться? Мужчины. Вот тогда повторите, пожалуйста, на телефон мне. Я запишу. Мужчины должны защищать, Мужчины защищать свои дома. А почему? Я Поэтому вот вы сами виноваты в том, что ваши дома разбыли. Вот. И дальше что было? Толком ничто, никто ни на что не ответил. Кто-то даже предложил на следующие выходные собраться уже у администрации области. Вы представляете? И э, читаю. Начало следующей недели в облдуме. Опять же, у них, как оказывается, есть дума, э, которая всероссийская, а есть каждая э, обл при области тоже дума. Сука, я э, ничего не советую, не могу никак понять. что же у вас дума? И шо, э, повестка дня э, на следующей неделе в э, Курской облдуме. Соцвыплаты прекращены. Ну, ключевое слово. Граждане получат компенсацию, та да да барабанная дробь. Знаете за что? Утраченное авто. То бишь, откуда у я кто корр, печенье? Три-четыре машины утратили эти граждане, и вот их получат. А остальные, блядь, дулю с маком. Тому, я кто короче серая биомасса отрымая по заслугам. Так вам и не интересуйтесь политикой.